Какие-то хорошо. Не будет лучше. Развязать надо. Дед Мороз. А, там на бантике. Включайте свет. Это тебе. А следующий хватит. Нет, нет. Это бесплатный подарок. А то, короче, за стишок. Не, там не то, что понял, все подарки в пакетах завернуты. Да, да. Все подарки там завернуты в пакетах. В пакетах, да, достаешь в пакете прям. Понял, там только последний без пакетов. Спасибо, еще следующий. Там последний только на дне без пакетов, ну, валяется. По-моему, так, короче. Но это не значит, что они хуже. Никто не хочет. Когда я пошел, блин, не забыл. Стоял. Давай, Гарян, стишь. Или танцуй. Да знаешь. Я порой несерьезный взор. Ну, сколько поеду в рабине. В ладони мои, ну, возьмёрно. Вот если захотели бы нести, томите шлюх свои. И познавая штуку жизни, обретай стержень в теле. Но я бы утром крест закинул его. Враг куда попал. Я не знаю, на полтора часа выдал. Опа! Да я не знаю ничего. Молодец ты. Вообще так, если что, копайтесь. Ну понял, там запихивайте руку, переворачивайте. Книжечку хочу. Знаєш, що тобі скажу, я цю книжку хочу. Вирастеш, як я, будеш книжечка твоя. Опа-на! Молодець, кому? Какие-то вялые аплодисменты, короче. Что-то замутил. Подарочек. Ты, Серега, входи в образ, разговаривай таким голосом. Ну шо? Игоряна, шо у тебя, Игоряна? Сейчас уйдет Дед Мороз. Ну, хитрый, короче, я тебе говорю. Нормально, смотри, с волком. Понял, человек волк. Надо только подходить. Доставай, доставай. Я подам. А что танцевать никто не будет, короче? Иди сюда, вон там башка, а что не надо? Конечно! А то сейчас подарки. Потому что я мог обсчитаться, понимаешь? Тут есть такая. Ну да, нет, конфеты останутся, а вот подарки могут кончиться, короче. Там на невиданных дорожках, среди невиданных зверей, избушка там на туре кружках стоит без окон без дверей. Там чудеса, там леший водит. Ну ладно, так уж и быть. Пустите меня, короче. Дед Мороз добрый, короче, это же не злой, он же добрый, святой Клаус, не бей посуду. Ну китой шо?
Ну что, кто следующий? Кулибин, ты что? Образованный человек. Давай, блесни талантом, короче. Саня, москвич, вы что? Москва. Недаром спаленная пожаром. Я пропускаю. Счастье в день. Дай свитя, хай каскою заграет. Ты счастлив. Сколько у нас украинских сыграется не будет? Ложен гей. Вялые аплодисменты. О, что-то вымутил. Ну да, на работе будешь чиферок заваривать. А у Розочки, кстати, отдельный подарок, где он? Наверху? Танцуй, Димон. Не знаешь стихов? Танцуй, короче. Че знает? Ну танцуй! Ну да. А что, Виталька, ты сдал уже, да? Да, уже. А что досталось? Термокружка. Ну нормально, а что? Ну давай, покажи. Кофеек, чаек. Да я хотел сказать, что шевчание было на самом деле. Там есть еще всякие приколюхи. Есть голимые вообще беспонтовые, а есть нормальные. Да? Да. Брендинг нет, да, есть где-то. Швейцарские аксессуары есть, отвечаю. Аксессуары. Ну куда позаботишь, что там ничего. Ну, ничего не надо, да? Мне? По большому счету я ничего не могу. Для нас постарайтесь. Для вас постарайтесь. Давай. Камера пишет. Да, Александр Сергеевич Пушкин, там одному губернатору, кстати, на Новороссийской земле. Полумудрец, полукупец, полумудрец. Полумилорд, полуневежа, полуподлец. Но есть надежда, что будет полным наконец. Ура. Вариантов нету. Отдавай Дед Мороз подарок. Оп, что-то вымутил. Мне кажется, он вымутил то, что вообще не переваривает, короче, я тебе честно говорю. Штопор, штопор для отсечения вина, да? Нет. Нет, лучше так. Я тебе говорю, я прям как чувствую, говорю. Да какая вот... Ну как это ты не знаешь? Я знаю. Ну так... Ты постарайся. Ну песен. Анекдот. Кстати, кроме песенок и стихов, канают анекдоты еще. Да. Что там? Колобок повесился. Сережа, Денис тоже повесился. Ну, а ну подумай. Саня сегодня крутил такую штуку и говорит, вообще такая конченая. Прикинь, я тебе отвечаю, ну судьба. Ничего не сделаешь, короче. Сегодня. Вообще она единственная, понял, попала. Молодец, ну давай. Два стола я могу играть. Два стола я. Походу судьба, короче. Надо будем. Бедный мальчик, поставили на стульчик, сказали, расскажи стишок. Это еще для женщин. Нравится, Жак. Будет женщин приманивать. А что там? Это Сереге. Я поделюсь. У меня не настолько много. Будешь ходить
Это когда Саня будет в темноте разбирать стол, ты будешь ему светить, короче. Вова, ну что вы? Нам покажи. Давай. Солнечного Азербайджана. Сам сочинял. Давай. У меня тоже, кстати, есть свой стишочек. Господи Боже, высшая сила, снова и снова вызываю к тебе. Снова меня болячка сломила, снова валяюсь в этом земле. Ты помогал мне, спасал, ожидая действий разумных с моей стороны. Снова спасал, поднимал, направляя миру, дружбе и любви. Я дальше не помню. Давай, аплодисменты! Вам. Вот ты сюда за Вася, не туда. Конфет еще много. Я пойду на второй тур. Фонарик. Лихтарик. Или как? Дима, ну анекдоты, давайте. Из серии «Колобок» повесился. Ну, из этой серии, да. Постарайся, пошевелись, Зилин. Дёня, а ты чё? Анекдот, Дёня. Ну, давай, давай. Что, ребята? Кто ещё остался? Походу сейчас. Давай, Серёга, ну шут. Просто я сейчас буду вставать и рассказывать на стихи и забирать ваши подарки. Или я, да. Вован! Вован, Витя, вы что отдыхаете? А, Витя забрал, Вован, что ты? Он у Лукоморья дуб зеленый рассказывает. Точно. Как я забыл. Пушкина. Вовка, а как ты так пальцы порезал? Где? Вот. С другой стороны. Что тебе? Набор? Ну и что вы нам скажете, Вов? Вы думали? Или хотя бы в стой? Лей парус одинокий в тумане моря голубом. Что ищет он в краю далеком? Что ищет он? Что ищет он в краю родном? Что он ищет там? Да фиг знает, ну что-то ищет, короче. Вот, Серый, бери пример, короче. Человек взял и сделал это, короче. Деня, там самые нормальные приколюхи остались. Давай, включай голову. Я тебе честно говорю, приколюхи еще не вытащили. Стихотворение или песенку. Ты, Ванёк, рассказывал? Да. Ну, а что, ну просто спеть песенку. Да, пой песенку, пофиг вообще. Давай круга. Я не помню. Ну такую просто ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Любую. Ну пой, он ее читал, а ты спой. В лесу родилась елочка. Что-то вымытил. Акс эффект. Дай понюхать. Дима, давай, братан, ты что? Давай, забери там, там часы швейцарские, давай. Ну не знаю я никакого стиха. Анекдоты. Анекдоты сейчас как начнем. Давай подумай. Спей песню. Серый, Дед Мороз строгий. Просто так не отдаст подарка. Ну
Настоящий Санта-Клаус. И наркоманские тоже можно снять? Можно. Можно. Давай, хрен с тобой, короче. Наркоманские. Солнце светит, дур горит, меня сушит, я убит. Живу я, как в сказке, живу я, как во сне. Всех нашли в капусте, меня в конопле. Реп-центр. Это нормально, это не наркомании точка нет. На спине написано. Пойдет, короче. Вымутил что-то. Не зря сидел, короче. Дима, там осталось, походу, самое интересное, и ты морозишься. А кто еще у нас остался? Я остался. Ну я жду на всякий случай, вдруг подарков не хватит, вдруг я обсчитался, короче. Там Розик, я, да, короче, остались. А Розе подарок. Вот. Тоже. Роза, иди рассказывай. Да. Давай. Любимый мой Иисус Христос, одно лишь знаю я всегда, куда бы я ни шла, куда бы я ни забрела, куда бы меня ни занесло, чтобы со мной не произошло, и ты идешь со мной всегда. Иисус, спасибо тебе, что ты ведешь меня своей дорогой и не даешь уйти мне от тебя. А сколько раз ходила я с твоих путей, разменивалась на грех, на деньги, и завет с тобой я заключала, и тут же предавала. И ты прощаешься всегда, одно прошу, не забывай меня, ведь ты мой Бог, ведь ты мое спасение, одним тобой я живу всегда. Я знаю, когда я упаду, ты всегда поднимешь, и руку ты протянешь мне всегда, и не даешь упасть мне до конца. Ведь ты дал жизнь мне вечную, свободу от греха, из ада вывел душу ты мою, от смерти сколько раз спасал меня. О, Господи, прости мне все плохое, прости мне все грехи. О, если б не было тебя сейчас со мной, давно бы я горела бы в аду. Но ты пошел на крест за жизнь мою. Любимый мой Иисус Христос, опять тебя приветствую я. Как сильно я люблю тебя, мне плохо без тебя. Ложусь с тобой, просыпаюсь с тобой я. Ведь ты мой свет, и ты моя заря, и ты мой воздух и вода. Одним тобой я живу, одним тобой я дышу. Ищу тебя, кричу тебя, зову тебя я днем и ночью. И ты приходишь, чтобы спасти меня. Аминь. Серьезно, нифига, ей 5 подарков можно дать. Надо посмотреть, чтобы штукатурка наверху не обвалилась, короче. Димон, твой выход. Ну так и вставай и говори, Дед Мороз, прости меня, дурака, пожалуйста, короче. Дима, станцуй в конце. Нижний прыг, нижний прыг. Смотри, держи, я убью. Не делай себя комика, нормально стать, постарайся, Дима, от души постарайся. Ты же умеешь. Давай. Зря звали Дед Мороза, что ли? Ну да. Ему еще к соседям идти надо, короче. А он здесь застрял, Дед Мороз, короче. Простой будете, плачу. Господа. Давай похлопаем. Ты что уходишь? Ну дай ему утешительный приз, хрен с ним. Держи, Димон. Вот фонарик маленький. Ну теперь вы. Да я че, ёкарный бабай. Ну я туда выключу, короче, сейчас камеру. Оп.